А вот прикинь, прикинь, а какой документ, а не твое цепсошное, как там, GPT, угу. может ответить, что есть подтверждение нахождения украинцев, если на 1897 год летопись Российской империи ни одного украинца не было? В каком документе есть подтверждение, малоросы являются украинцами? А если я тебе покажу такой документ? В каком документе можно почитать, что малоросы это и есть украинцы? Если я покажу тебе такой Все документ, я тебе говорю, в каком если я покажу тебе такой документ, ты признаешь, раз, что малоросы это украинцы? Докум... Здравствуйте, молодой человек. Здравствуйте. Чем желаете, молодой человек, пообщаться? Да вот, удивляет меня, честно говоря, менталитет российский. Стоп, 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 секундочку. Вас удивляет российский менталитет? Совершенно верно. А, а вы к какому относитесь? К я, менталитету? я украинец с украинским менталитетом. Подождите, вы украинец или с украинским менталитетом? Украинцы имеют украинский менталитет, это не, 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 не очевидно. Вы украинец, э, как себя считаете? Украинец по гражданству, то есть гражданин Украины, э, по национальности. Давайте немножко, вы так сразу в облака спрыгнули. Угу. так начнем сначала. Давайте. Вы гражданин Украины. Я украинец по гражданству. Не, на, по... нет, вы не перебиваете, нет, пожалуйста. Нет. Смотрите, вы если задаете мне вопрос, дайте, пожалуйста, мне на него ответить, чтобы у нас какой-то, ну, понимаете, интеллигентный диалог получился. Потому давайте, что давайте, если давайте, вы будете давайте. задавать вопросы и сразу же меня перебивать, когда я на них отвечаю, то, ну, а не что, получится... Слова, ближе к делу. Так вот, я э, украинец по трем сразу пунктам. Во-первых, я гражданин Украины. То есть по, по гражданству. Я, этни... я да, этнический, да, да, этнический, да. этнический украинец по этническому происхождению. Я знаю своих предков минимум до седьмого колена. И все они украинцы. Я знаю, откуда они, с каких сел и так далее. И да, третий, так, я так. украинец по национальности. Я идентифицирую себя украинцем. А у меня, в принципе, другого другой возможности нет. Потому что я гражданин Украины, живу всю жизнь в Украине. И все мои предки украинцы. Теперь... Давайте разберемся, то, что вы набросали. Давайте. Вы, гражданин Украины, я подтверждаю, я верю, угу. даже проверять не будем, это глупо. Угу. Второе, вы этнический украинец Совершенно до седьмого колена. Совершенно верно. Минимум, минимум до седьмого. Не, ну хорошо, минимум. А скажите, вот это ваше седьмое колено, а в каких годах оно проживало и где? Да я не знаю, в каких годах. Ну, наверное, где-то на переломе... А 19 и 20 века, конец 19 века, вот там где-то. Седьмое поколение, да, что-то да. как на, на, переломе какого-то... Ну, смотрите, если вам, если вам так угодно, я, я вам... Нет, секундочку, давайте просто разберемся, вы просто сразу кинули такую вспышку. Итак, какие ориентировочные года? Вы сказали, конец 19 века, правильно я понял? Ну, да, да, да. 1800, а... там, конец 1800, где-то там. Конец, еще раз, начало какое? Ну, конец 18 Да я не полета. знаю, я же не, не считал, вы понимаете, что я не ну, знаю... А вы, а как в каком... вы узнали, что седьмое колено, вы добрались до седьмого... Колена? Я вам сейчас объясню, я вам сейчас объясню, смотрите. Я первое колено, верно? Так. Я один. Моя мама второе колено. Так. так, мой дед по маме, третье колено, я его знаю, он жив, слава богу, да, я с ним общаюсь, он, немного, он немного мне много рассказывает, он мне много рассказывает. Так вот, мой дед вот этот, он родом с села во Львовской области, есть село, не буду говорить какое, во Львовской области, очень маленькое, там текучка, там текучка населения происходит очень-очень медленно, потому что оно маленькое, оно в горах. В горах это в треть, третье, третье поколение. Вот, вот мой дед, его зовут Дмитро, его отца звали Иван. Иван Прокопович. Это уже какое? Четвертое, да? Иван Прокопович. Иван Прокопович служил в польской армии. Украинец. Украинец православный, да, ну, греко католик, православный. А как он мог... Стоп, стоп, вы уже набрасываете. Как украинец мог служить в польской армии? Потому что украинская территория на тот момент была захвачена Польшей. Стоп, стоп. И поэтому Зачем? он, он Зачем? служил Зачем в армии. Зачем? Зачем вы опять набрасываете? Что значит украинская территория этническая? Этническая, этническая. Нет, это этническая. когда это, это, это когда живут люди, которые общаются таким языком, который мой родной, у которых религия нет, не нет, это это католицизм этническая. Я, я, я не я не буду вдаваться в эти не, все а подробности. Нет, что у вас в голове винегрет, маленький. Нет, это у вас Этническое в голове винегрет, потому сумас. что вы не можете понять, что такое этнические украинские территории. Я сначала закончу с перечислением моих колен, а потом вот вот этот э, Иван Прокопович, он э, служил в польской армии, был был взят в плен, отсидел на полевых работах в Германии. То есть видите, тоже про него знаю. А его Э, отец Прокоп э, работал в Соединенных Штатах Америки, пл плавал э, или как это ходил кораблем. Ну, не как э, капитан, понятное дело, а просто поехал на заработки в Соединенные Штаты Америки, заработал там деньги, купил тут земель. Э, это уже это пятое игра, колено, купил тут игра земель. А два его отца звали назывались. Макар. Как вы Макар вы. Пропагандист, И все они с того села маленького. Художник, хотите на свою аудиторию? Пропаганду вести, я вам советую, если вы хотите диалог вести, звук не выключать. Вы же, а мне, вы не уже даете, вы же мне не даете отвечать. Вы начали же не... сливаться. Вы же мне я не вам даете включу отвечать. звук, но параллельно со мной разговаривать я не позволю. Понимаете как? Вы готовы к такому диалогу? Вы, вклю... вы, вы включили звук. Да, я, я тоже не позволю вам параллельно общаться. Если вы меня спросили Привет. про про моих предков до шестого-седьмого колена, я вам пытаюсь ответить, вы начинаете перебивать, куда-то прыгать на какие-то винегреты, понимаете? Давайте я вам отвечу. Угу. Когда вы не отвечаете, а набрасываете говна на винегреты, я ничего не набрасываю. Вот закройте, или я выключу нахрен звук. Я отвечаю, вы молчите. Если вы хотите диалог. Ну, Итак, давай, вернемся давай. к нашим баранам. Когда вы отвечаете, я с удовольствием слушаю. А когда вы вместо ответа набрасываете говна на вентилятор, извините, так диалог не строится. Итак, начнем с того, что когда была украинская территория во Львове по седьмому колену вашего деда? вопрос задайте когда кем и как считалась украинская территория на территории польши хотя это была даже не территория польши а территория российской империи откуда там появились украинцы если мы возьмем российскую в какие года, в какой промежуток времени эм, украинские территории Галичины были под польским государством? Ответь, пожалуйста, на русском языке. Территории Галиции находились под властью Польши на протяжении нескольких исторических периодов. Например, в XIV веке Галиция входила в состав Польши, а затем, после разделов Речи Посполитой, в конце XVIII века она оказалась под австрийским, а потом австро-венгерским контролем. После Первой мировой войны и распада Австро-Венгрии Галиция стала частью вновь образованной Польской республики в 1918 году. Кто является этническим населением Галичины, коренным? Селением Галиции являются в основном украинцы, а о, также есть значительные польские и еврейские общины. О такой! Разные... О такой! Прикинь, дед! А вот прикинь, прикинь, а какой документ, а не твое цепсошное, как там, GPT, mm -hmm. может ответить? Что есть подтверждение нахождения украинцев, если на 1897 год летопись Российской империи, ни одного окраинца не было. На, на какой, на какой, какая, значит, перепись Российской империи? Ты глухой? Протяни. Г гол, э, год, год, год какой? 1897. Там нет украинцев? Нету. Где, например, в каком городе? В Киеве, в Киеве, например. В Киевской, ну, например... В киевской губернии. В Киевской губернии. Например. Ага, ага. А кто там есть? Кто там есть? Кто там в переписи? Не, подожди, мы давай сначала разберем. Не-не-не, давай разберем этот вопрос. Не, Кто не, не, там не, есть? не, мы разберемся с украинцами. Кто И там сейчас... есть. Стоп, секундочку, украинцы есть в переписи? Слова украинцы нет. Национальность украинцы есть? Слово украинцы нет. Есть малоросы, которые э, э, и есть обозначением украинского этноса нет. в что, имперской кто тебе цензуре. Такое, в каком документе есть подтверждение, малоросы являются украинцами? А если я тебе покажу такой и документ... В каком документе можно почитать? Что малоросы это и есть украинцы? Если я покажу тебе еще такой документ, я тебе говорю, в каком документ. Если документ, я покажу тебе такой документ, ты признаешь, что малоросы говорю, в каком это украинцы. В документе я могу показать. Если я что покажу тебе такой документ, это есть если я покажу тебе такой документ, ты признаешь, что был неправ? Какой документ? Я Если я вопрос. покажу тебе такой документ, ты, Нет, ты признаешь? я задал вопрос. И на мой ответ. Если есть я докум... покажу. Я просто хочу узнать, есть ли смысл его показывать. Если я покажу тебе документ, где малоросы четко сказат, что малоросы это и есть украинцы это название одного народа. Ты признаешь свою неправоту. Неправоту в чем? В том, что ты утверждаешь, что малоросы и украинцы это разные. Конечно, это разные. Если я покажу тебе документ, где это одно и то же, и так прямо сказано, что это одно и то же, ты признаешь? Документ кем выписанный. А, уже кем выписанный. А кем надо, чтобы Не, был выписанный? А для тебя может быть документ, бумажка, которая туалетная бумага, ага, и для ага. тебя это документ. А для меня документ, это будет официальный. Официальный кем? Только Российский, Российской империи утвержденный там и так далее, да? Почему Российская империя? А на территории... Какого Европе... если европейский документ будет, пойдет. Стоп! Какой европейский? Это не, сейчас, сейчас Географич... Хорошо, это сейчас. географическое понятие. Сейчас будет. Сейчас будет. Ты только не горячись. Сейчас будет. будет. Давай, давай, давай. Поднакреби... Поднапрягись, цепсошник. Я уже понял твою политику. Ты, наверное, бронь отрабатываешь, да? Сейчас будет, конечно. А как ты думал? Ухи... Ухилянт. А как ты думал, дядька? Все так, да. Никак я не думал, я спрашиваю. Ты в начале моего предложения услышал слово? Ты, наверное, цыпсошник и ухилянт. Отрабатываешь бронь. У тебя с русским языком все хорошо? Ах, зацепила. Филипп Иоганн фон Страленберг, офицер шведской армии, короля Карла XII в Северную войну в 1703 году получил чин капитана. После сражений под Полтавой он был взят в плен, отправлен в Сибирь, в Тобольск, где провел э, пленником 13 лет. Впоследствии стал этнографом, то есть человеком, изучающим этносы. Он написал труд, который называется «Das Nord un Ostisch» Тель фон Европа und Азия. Историко-географическое описание северной и восточной части Европы и Азии. 1730 год. Страница 42. Цитата. На сегодняшний день малороссийские казаки в Украине или Малой России Русланд, в Русланд в оригинале, которые делятся на граждан и казаков, казаков фактически используют два названия. Украинцы и казаки. То есть мы видим, малороссийские казаки используют два названия. Украинцы и казаки. Идем дальше. Не-не, стоп-стоп-стоп, ты стоп. тебе немного Давай остановимся так. на этом. Ты, наверное, двоюродный или родной брат Мрозенко. Есть такой у вас лаборант. Так вот, да, какой да, да, документ да. я у тебя сказал? А письма и записки оставь для своего цепсошного посетителя твоих да. стримов. Так вот, еще раз, где указывается национальность украинец и малорост, это одно едино. Сейчас а будет. Не записки твоего... Сейчас будет еще, подожди. Не-не, так вот еще раз. Читаю дальше. Йоган Эрнест Фабри, немецкий философ, историк и этнограф тоже изучает этносы. В своей работе М. Дж. И. Фабри, профессор Дер философии, ну, короче, там туда-сюда, туда-сюда, там целое, целое длиннющее название на немецком, если хочешь, кину тебе, или на латыни, э, Изданный в 1790 году, написал страница 342. Малоросы, Малороссен в оригинале, малорусы, кляйнерусен в оригинале, или украинцы, украинер населяют Украину, которая состоит из Киевской, Мало и Новорусской, а также Слободской губерний. Он говорит четко, малороссен, кляйнерусен и украинер. Это одно и то же. И они населяют Украину, которая состоит в 1790 году из э, такой-то, такой-то и такой-то губернии. Понял? Я услышал. Услышал. Это не отлично. И это, чтобы ты меня не я Я просто уже ты мне надоел. И это э, далеко не единственное. Есть документы времен российской империи морозенко о котором ты вспоминал показывает их в огромном количестве я э, когда буду выкладывать это видео где-то тут появятся еще дополнительные документы на эту э, на эту тему доказывающие это ты старый седой дед отрицаешь очевидную действительность что в переписи населения Российской империи было четко, например, в Киевской губернии показано, что абсолютное большинство населения Киевской губернии, причем там интересно еще есть интересно еще есть нюанс, там показано, кто коренное население, а кто не коренное население. И вот и коренное, и вообще в целом население Киевской губернии это так называемые малоросы. то как имперская российская цензура велела называть украинцев. Это экзоэтноним. Знаешь, что такое экзоэтноним? Это внешнее название нашего народа. Это вы, москвы, нас так назвали, малоросы. В то время как мы себя сами считаем украинцами, там не похрен, что ты там несешь, честное, честное слово. Я цепсо, цепсо занимаюсь, понимаешь? И вот этот дед просто сидит <соценно> и заперечивает реальность. Заперечую, що малороси це ті самі люди, предки нас, наших сьогоднішніх жителів київських земель, там, Київської області і того, що тоді було Київською губернією. Що це ну, прямий зв'язок? Прямий зв'язок. Більшість того населення, якого тоді називали малороси, це предки нас, українців. Вони й були українцями, і так себе називали. Це можна побачити в численних документах. Йому це просто не вкладається в його Конченій калічній картині світу, і не зрозуміло, що він намагається донести. Що це рускі, а потім раптом якимось чином стали українці? А чого ж тоді розділяють? Чого ж тоді вілікароси? І малороси? До речі, треба було його ще запитати, чи є там русські. Русських там нема. Ну, вони є, типу, об'єднують малоросів, білорусов, великоросів. Тобто це якийсь такий народ, склейка, такий, сурогат, якась така от, штучна конструкція русський, а народ називався великороси, Так що руских там теж, теж нема. В каком документе есть подтверждение, малоросы являются украинцами? А если я тебе покажу такой и документ? Я говорю, в каком документе можно почитать, что малоросы это и есть украинцы? Я, когда буду выкладывать это видео, где-то тут появятся еще дополнительные документы на эту на эту тему, доказывающие это. Що ж, як і обіцяв, показую документи часів Російської імперії, які доводять мої слова, що історично малороси і українці це дві різні назви одного і того ж народу. Поїхали! Сайт Російської государственної бібліотеки Брок Гаус Фридрих Арнольд, 1772-1823. Новый энциклопедический словарь, Санкт-Петербург. Новый энциклопедический словарь, 25-й том, Петроград. Сторинка 540 но але тут на сайте 308 как видите. Малороссия. Смотрите, Украина, малоросы, в душках малорусы, украинцы. Вторая по численности около 30% ветвь некого русского народа. Что такое русский народ, мы такие не знаем. Вот это какой народ склейка трех разных народов. Сами себя малоросы называют большей частью украинцами. Смотрите, украинцы. Малоросійська література. Смотрите, українська література. Малорусське наречиє. Смотрите, український язик. Це документ Петрограда, Санкт-Петербурга. Але ми йдемо далі. Єфименко. Історія України і її народа. Санкт-Петербург, 1907 рік. Читаємо з першої ж сторінки: руський народ. русская история, говорим мы, и не хотим знать или забывать, что на свете не одна русская народность и не одна русская история. Русский народ делится на две больших отрасли – северно-русскую или великорусскую и южно-русскую или малорусскую, украинскую. Каждая из этих двух русских народностей жила в прошедшем своей собственной жизнью, имела свою самостоятельную историю. Эти две русские истории очень не похожи одна на другую. Хоча би казалась між сіверосами і южнорусами ні великої різниці. Пам'ятаєте всіх тих русских, які розказують мені, що у нас одна історія. Ще от в 1907 році в Санкт-Петербургі і труди, де написано, що у нас абсолютно різні історії. Хоча все ще по такій традиції імперської цензури ділять ніякою одну русскую народність на дві в'етві. Що, звісно ж, неправда, це просто два різних етноси. Але вже визнають, що у нас дві різні історії, як бачите, вже тоді, в Російській імперії, уж очень различно сложились історичні судьби двох половин так розросшивася русского племені. Трішки нижче. Об Україні. Кома Маларосії говоріться обикновенно лише з того времени і так далі. Тобто Україна і Малоросія одне і те саме. А тепер те, що напряму стосується мого діалогу з тим умалішонним дідом, із 30 мільйонів южно рускава племені тут мається на увазі ті самі малороси українці. Це ще одна імперська кончена назва нашого народу: Южноруси. Ну, южно-русское племя. Так от із 30 мільйонів южно-русского племени около 7 живуть вне России. Росії. Що це мається на увазі вне Ні Росії? За її пределами. В Австрії головним образом Восточної Галіції. Тобто, мої предки, ті, хто жили на Галичині, в цьому документі, в 1907 році, називаються українцями тими самими людьми. Які живуть і в підросійській Україні в Росії малороси займають сплошною масою так називаємо юго-западної губернії Київською, Волинською і Подольською, і малоруські губернії Полтавською, Харківською, Чернігівською це все території, заселені в основному в абсолютній більшості українцями. Яких их тогда называли «малороссы». Затем они составляют большую половину населения двух из новороссийских губерний Екатеринославской и Херсонской, около половины Таврической, около половины Кубанской области и Ставропольской губернии. Около четверти населения в губерниях Воронежской и Курской в Донской области, несколько меньше в Бессарабской губернии. Еще один дужетиковый абзац с теей Южно-русское племя и теперь живет там, где жили его отдаленные предки. Правда, за тысячу слишком лет исторической жизни его много раз теснились типовые кочевики отодвигали его поселение к северной окраине степной полосы, но при всякой возможности оно снова выдвигалось в глубину черноземной степи. И никогда за всю тысячелетнюю жизнь история не упоминает о значительном переселении южно-русского племени, то украинцев, куда-нибудь из своих родных степей. Не упоминает о том, чтобы какое-нибудь иное племя, русское или инородческое, пришло и поселилось на черноземной степи. Не может Будь ніяких сумнівів в тому, що іменно предки теперішніх малоросов, тобто українців, і упоминаються в летописі під іменем Києвлян або полян, черніговців і переяславців, або сіверян, волинян, древлян. Тисячу років, що найменше, ми живемо на цій землі і будемо жити. І хто б скільки нас куди не тіснив, ми повернемось на наші чорноземні степи. Як в тому вірші? І хоч би який нас враг не топтав, гвалтом не вів на заклання, ми проростаємо шаблями між трав, вірні землі і преданням. А тим часом ми переходимо до наступної праці: академік Шахматов Введення в курс історії русского языка. часть перше, 1916 рік. Історичний процес образування руських племен і нарічній, і трішки нижче. каждый представитель русского племени, будь то великорос или белорус, или малорус в душках украинец. О вот такой, и академик Шахматов каже, что малорус это то же самое, что украинец. Але мы идем далее. Срезневский ИИ. И. 1834 рік. Ученые записки Императорского Московского университета. Год второй, часть шестая. Москва. В университетской типографии. 1834. Взгляд на памятки украинской народной словесности. В настоящее время, кажется, уже не для кого и не для чего доказывать, что язык украинский или как угодно называть другим малороссийский есть язык, а не наречие русского или польского. То есть украинская мова это то же самое, что малороссийская мова. И причем это мова, а не какие-то наречия. А мы идем дальше. Журнал Министерства народного просвещения, 1838 год. Апрель, Санкт-Петербург. Сторинка 393. Это Евангелие важно, во-первых, как единственный памятник перевода четырех благовестий на южно-русский в душках, малороссийский, украинский, русинский Язик, тобто, все це різні назви одного і того самого явища, однієї мови, одного народу і однієї країни по суті. Україна, мала Росія, Русь, український, Малоросійський, русінський. І щоб далеко не ходити, повторю те, що я вже сказав в розмові: Йоган Ернст Фабрі ось така у нього праця, величезна, довжезна. Ось тут можна прочитати, як вона називається. Ось так Google-перекладач перекладається. Довідник з новітньої географії для академії та середніх шкіл. На сторінці 342, як я вже сказав, ми бачимо ось ці три слова: малоросен», кляйнерусен. Обер Українер, що перекладається, я вже сказав, малоруси, малороси або українці населяють Україну, яка складається з київської, мало і новоросійської, а також слобідської губернії. І остання праця, яку я вже теж зачитував, північна та східна частина Європи та Азії. Філіп Йоган фон Страленберг. На сторінці 42 написано про малоросійських козаків, які використовують дві назви українці і козаки. Ми бачимо, що Малоросія це те саме, що Україна. І, до речі, козаки те саме, що українці. Ця праця написана в 1730 році. І таких документів незліченна кількість, але я думаю, названих вже більш ніж достатньо, щоб довести. Наскільки наші сусіди живуть у вигаданій реальності і вірять у вигадану історію? Окремо, я хочу подякувати Квітану, який допоміг мені і надав кілька з цих документів. А деякі я взяв з телеграм-канала Морозенко. Підписуйтесь і на Квітана, і на Морозенка обов'язково. Дуже класні блогери. Ну і на мій канал теж не забудьте. Ну хоча б чисто по приколу. А ще поставте вподобайку. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, долучайтесь до Друкармії. армії і до зустрічі.